считал, наверное, самым выдающимся украинским пилотом, возможно, даже посередине, чем отец Александр Петрович Олег Старший. Саша Салюк в паре со своим штурманом Евгением Червоненко выигрываем гонку в абсолютном зачете и увозят Александров ради кубок за победу в Александров в ралли Карпаты домой в Киев, там, где Андрей Александров провел практически большую часть сознательной гоночной жизни. Победили в классе, победили в международном зачете, выиграли кубок Александра Фрали. Забрали все призывы. я уверен, что все, кто видели, как едет по трассе салют, а... сложно, что что то навязал борьбу. Саш, а скажи, Качмар и Вася, тяжело было бороться или так? Интересно. Вот этот палец сверху, означает, что Сашка мало кого Будет толк в следующей гонке. Александр Салют младший! Евгений Червоненко! Победитель абсолютно разочарованной гонки! Сейчас начнется, кто не, не прятался, я не виноват. Саш, подождите, не убирайте пока кубки, пусть у вас все сфотографировать. Я же не думаю, что не только ты, но Евгений Брадович, и Евгений Викторович любит фотографироваться с кубками. А... Гонка подошла к концу, но не подошел к концу гоночный сезон. Последовательные испытания в Мариуполе, в Ялте. Чемпионат Украины продолжается, Кубок Европы продолжается. Мы встретимся обязательно здесь через год на Александр Фрелле 2013, и дай бог, чтобы цифра 13 абсолютно никакого ни фарта нам, ни организаторам, ни пилотам не принесла. А сейчас мы хотим искренне поблагодарить от победителей гонки, от организатора гонки, от каждого спортсмена и участника, от всех, кто пытался здесь создать этот автомобильный спортивный праздник в течение этих двух дней, низко поклониться вам, сказать огромное спасибо и под нашей удивительной, большой, дружной страны попрощаться с вами до следующего года. Спасибо Косов, спасибо Карина, спасибо Иван Франков, черновцы. Спасибо всем и за все. Шенюмера, Украина!